Антон Воронько. День Победы. Читает Дмитрий Ульянов. Спать легли однажды деды, окна все затемнены. А проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться, и на фронт не провожать, и налетов не бояться, и ночных тревог не ждать. Люди празднуют победу, весть летит во все концы. С фронта едут наши деды и отцы. И смешались на платформах с шумной радостной толпой сыновья в военных формах и мужья в военных формах и отцы в военных формах, что с войны пришли домой. Здравствуй, воин-победитель, мой товарищ, друг и брат, мой защитник, мой спаситель, Красной армии солдат. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет в мире ничего.